Я продолжаю ходить по классным книжным. В этот раз он вот такой. Там много было книг по творчеству, различным тематикам на английских и других языках. Разные бумаги для скрапбукинга, оригами, много всякой канцелярии по Гарри Поттеру, аниме, кей-поп. В общем, разным фандомам очень много классных вещичек. Вот, ну и, конечно, очень много книг, много всяких милых вещичек. В таком минималистическом книге очень много различных календарев и планеров, также много игр, различных бестселлеров. Я, конечно, могу вам показать то, что я купила, но в прошлое видео у меня немного набрало просмотров, поэтому если вы хотите посмотреть, то я это сделаю, если мы наберем 50 лайков. Вот, и сохраняй локацию.